Разобрал печку, снял моторчик Cherry Tiggo, Vortex Tiggo. Шум моторчика был. Искал, как смазать. Оказывается, есть отверстие. Вот оно прямо сзади. Как я думаю, можно туда смазки накачать шприцом немного. Но я об этом потом узнал, когда масло. Просто взял масло моторное, сюда вот налил. Вот так держал и поливал. И оно мне потекло через эту дырочку. Вот через эту. То есть получается, можно просто даже не снимая моторчика, туда солидолу жиденького нагнать. И избавиться от скрипа печки Vortex Tiggo, который донимает скрип, скрежет постоянно.